исполкоме федерации? На исполковой федерации вчера э, решалось заявление подала Семеновская федерация футбола о изменении э, обратилась администрация Женевского областной федерации футбола о изменении повестки дня, которая была утверждена исполкома федерации футбола ранее. Был вынесен вопрос, исполком принял решение повестку дня не изменять. Проголосовали единогласно. Второй вопрос о принятии коллективных членов, которые сегодня зарегистрировались, чтобы сегодня были зарегистрированы коллективные члены, 25 федераций и футбольных клубов. Исполком принял решение о том, что вопрос о принятии коллективных членов, то есть повестку дня оставить без мин, и вопрос о коллективных членах принять на вопросе, который был різний, рассказывал все И вопрос был рассмотрен звернення, мы свертались до Федерации футбола Украины с листом не мы, а была створена рабочая группа по проведению э, подготовки к отчетной выборной конференции, которая пройдет сегодня. И они обратились с письмом на Федерацию футбола Украины о том дать юридическое огласование, правильно ли были поданы документы. Были рассмотрены, сегодня этот вопрос будет вынесен на и конференцию, и там уже будут все приняты юридические решения, по допущен, по не допущен. Почему дистанция Потому что они не являются коллективными членами. Ну как, это профессиональная команда. Как? А регламент гласит как? Да. Без они никогда не были в федерации. Скажите, пожалуйста, по своей... а значит, конференция является а они высшим, чем да. исполком. И на конференции, я так понимаю, должны переизбираться новые члены исполкома. И принятие решения, может быть, первым надо вопросом включить о я новых членов? Я, я не могу включить. Вчера был состоялся исполком. Где повестка Но не сегодня, изменена. по сути, заканчивается ваша полномочия. Сегодня конференция есть высший орган, который будет определять эти вещи. Вопрос. Почему первым пунктом потому вы что, Потому не что влечите, было решение исполнительно. А я считаю, и все считают, люди, первым вопросом это будет демократично, правильно и очень справедливо включить первым вопросом о вступлении Всегда новых членов. А, причем, а вы причем того, Береги, да, да, это пресс-конференция или тут диалог? Имейте вопрос Это брифинг, дайте, пожалуйста. И Сергей, питание, чему закрытие его? Чему тут не пускают прессу? Ну, ну у нас демократия, поэтому Так, Тихо, тише, тише. Пожалуйста, пресса открыта, да. Хорошо, Вообще, То есть пресса вообще, может зайти в во время конференции. В смысле фанаты, фанаты все конференции, понимаете? Что конференция? Она должна быть открыта. А -а -а. Еще вопрос, который интересует двоих. Сколько у нас Милиции, голосующих, например, тех, кто будут определять решение было, конференции? Было 50, 27 коллективных членов, но есть, подали заявки на голосование на сегодня, но по четырем коллективным членам возникли юридические вопросы, поэтому рабочая группа обратилась в Федерацию футбола Украины. Нам дали ответ сегодня на конференции, вызначат вы, значит, правильность или неправильность подачи. То есть, если, ну, то есть, пока на сегодняшний день 27. 27. 27. 20. Так, Геннадий, если... вас тут пока не чути, да. задних рядах. Будь ласка, повторіть для преси, буде відкритим засідання вашої конференції чи конгресу, чи не буде. Відкритим, яким, що відкритим. відкритим. А, Ми, а що як для кого? Телеканал «Київ». Я запитую вас, буде Але вас відкритим, відкритим? відкритим чи закритим буде? Это же конференция, это внутренние вопросы, да, пожалуйста, присутствуют, присутствовать. смотрите, сейчас проходит брифинг, а данное заседание... Я начну, что вы В конце, пожалуйста, здесь проходите, это внутреннее, внутреннее, внутреннее совещание, в конце, пожалуйста, здесь будут результаты, мы все огласим. А мы не сможем работать на конференции? Да, слышу, это вы, живые, на конференции Это внутреннее внут, внут, по какому праву, пожалуйста, Почему? Это общественная, организация. Это общественная организация. Вы, Вы право должны проголосовать за такое решение. Вы заранее решить это не можете. Ну, то есть ну, заседание открыто. Вы пропоряд. делаете ну, Приглашаем а всех на это заседание, да и все. В чем проблема? Ребята, вы руководство или что? Не, ну если вы не ну дали все. четкий ответ. А вы не что же не руководство? руководство? А потом, а потом, да, пожалуйста, да. Мы проведем внутренние вопросы, а потом выхожу и расскажу все полностью. Если у вас есть желание, подойдет после окончания конференции. Скажите, почему конференции задаст Первым вопросом было коллективных членов федерации почему да. в этом году это стать мистер президент вы, футбольного клуба 13 25 подали заявок. сегодня на коллективный в 2008 это, это году исполков... первым вопросом повестки дня было принятие значит, коллективных значит, членов, значит, значит, членов потому что мы баллотировались это, и вам нужны были голоса значит, почему в этом году отменяете это решение за, э, я говорю что вчера был со, вы боитесь вы боитесь, боитесь общественности общественно, вы боитесь полиции. Бо